Здравствуйте, мои дорогие подписчики и гости моего канала. Сегодня хочу вам показать декоративный камин, который мы сделали своими руками. А сделали мы его из картонных коробок. И вот такой вот милый камин у нас получился. Обклеили мы его кирпичиками декоративными, которые сделали тоже сами. И сделали мы их из гипса. Сделали столешницу. И у нас здесь дрова лежат. И показать вам еще хочу новогодние украшения, которые я сделала в прошлом году. Никогда ранее я не занималась никакими подделками. А осенью в прошлом году я нигде не работала. И у меня было очень много свободного времени. Поэтому я решила себя чем-то увлечь. Вот в интернете я нашла этот камин. Увлекла не только себя, но и мужа. И игрушки и украшения новогодние из шишек. Я вам сейчас покажу их поближе. Вот здесь у меня две подвесочки висят. Они очень легко и просто делаются. Вот посмотрите, я их специально делала для камина. И вот еще одна подвесочка. Банты я покупала, вернее не банты покупала, а ленточки покупала в фикс прайсе. И вот такие вот банты сделала. И вот была у меня такая красивая шишка. Я ее подкрасила акриловой краской и задекорировала. И посмотрите, какая получилась симпатичная игрушечка. А здесь я сначала планировала сделать венок. Вот я сделала из шишек венок, украсила ягодками. А потом я взяла баночку, обмотала ее джутовой нитью. У меня получилась такая вазочка. Решила я потом еще сделать букет в эту вазочку. И увидела в интернете вот такие вот шишечки. И решила попробовать сделать такой букет. Вот такой он у меня получился. И вот этот веночек с этой вазочкой с шишечками, я думаю, смотрится прям изумительно. Получилась у меня такая композиция новогодняя. И вот еще такой шар у меня есть. Я его сделала из джутовой нити. Намотала на клей ПВА. И вот задекорировала таким вот образом. Тоже шишки, ягодки, елочные веточки. И вот такой вот шарик у меня получился. Здесь я сделала ниточку. Можно будет подвесить его. Сейчас я его поставлю. Вот так вот. И еще одну вазочку новогоднюю сделала. Тоже из банки. Обмотала бельевой веревочкой. И также сделала маленькие бантики. И задекорировала елочными веточками. И вот такая вот вазочка тоже у меня теперь имеется. И веночек у меня висит над камином. Вот так вот он выглядит. Очень он мне нравится. Вот так вот я увлекалась в прошлом году. Очень мне нравилось, конечно, заниматься этими поделками. Сейчас, конечно, времени у меня нету. И вот еще немного украшений. Еще один веночек.
Украсила я его бантиками серебристыми из Фикс Прайса. И вот такие вот подвесочки из шишек. Она немножко запуталась вся. Ну, вот такая подвесочка. Куда-нибудь надо придумать ее повесить. Буду украшать дом, покажу, что куда я подвешу. И вот эту вот подвеску я буду украшать двор, и она у меня будет висеть во дворе. Вот такая вот простая подвесочка. Вот такие увлечения у меня были в прошлом году. Перед Новым годом была целая творческая студия.